Стук в задней части машины B5 Passat. Что это может быть? Задает вопрос подписчик моего канала Авторакурс. Друзья, приветствую вас на канале. Интересный вопрос. Задняя балка в B5 Passat, она там проста, ну, как я не знаю, как 5 копеек. Там ничего сложного в ней нет. Это дело в сайлентблоках задней балки. Там их два сайлентблока. Они крепятся каждый на 3 болта к кузову, если я не ошибаюсь. И, в общем, после их замены автомобиль вы не узнаете. Он поедет по-другому абсолютно. Ну, приятнее станет ездить на такой машине. Поэтому обязательно посмотрите на эти сайлентблоки. Просто другого там уже... Ну, амортизаторы, кстати, еще могут быть. Может еще амортизаторы стучать. А так это, скорее всего, сайлентблоки. Друзья, если есть у вас вопросы, задавайте на них. Буду отвечать, буду делать видеоответы. Пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч!